Вот так. Что значит ремень генератора без натяжителя? Такое вот короткое видео я решил сделать. Вот, смотрите, ребят, видите, даже положу скребок, он сейчас уедет, наверное. Ничего не могу даже сделать, видите, снег выпал после оттепели, мороз, видите, о, это просто корка льда. Вот видите, а здесь вот снег просто примерз, видите, примерз. Так что я жду сейчас, что там оттает, не оттает. Вот, дворники у меня на крышечках стояли, поэтому я уже показываю. Короче, как-то только если этим скребком попробовать. О, все, буду скребком работать. Во, оттаяло немного, видите. Сразу весь снег треснул. Короче, волшебная печка и скребок помогли перед Рождеством. Подписывайтесь, ребят, на канал. Канал по ремонту и обслуживанию автомобиля, доработкам, всяким идеям, там, соображениям в качестве автомобильной тематики.